Дорогие друзья, ну вот сегодня приехали сюда, и все-таки осень вступила в свои права, да, в последние дни. И хотелось бы прочитать вам стихотворение про осень. Божественно твоя, задумчивую грусть, в исходе теплых дней, усталостью от зноя, сквозит в тебе, как впредь, великая печаль, как поцелуй вселенского покоя. Ах, осень! Буйство красок, дум и чувств, с печатью утомления и тревоги. Грустишь, но так светла в твоем молчании грусть. Уходят вдаль размытые дороги. Унынье — смертный грех. И маковки церквей с крестами, что походят на ключи от рая, врезаются собой в заоблачный свинец, на время солнцу землю открывая. Божественно твоя, задумчивая грусть, и нагота полей, и шепот листопада, в мелодии дождя создал тебя Творец в щемящей тишине заброшенного сада. Ну и хотелось бы мне сейчас прочитать стихотворение немножко про нашу русскую, никому непонятную душу. Упаду я лицом в травинушку и заплачу на землю грешную. Кто тебя, Русь, такую выдумал, материнскую, безутешную? Упаду я на землю грешную, и плевать мне, что все ругаются. Почему же, зная горечь всю, девки замуж все ж собираются? Упаду я лицом в травинушку и пошлю всех к ядреной матери. Зарыдаю я о судьбинушке, ту, которую мы всю растратили. Заору песню долгую, громкую, чтобы за душу взяла и кинула. И залью ее горькой водкою. Небеса попрошу, не покинь меня. Поднимусь над землей ясным соколом. Разобьюсь я о землю грешную. Разольюсь я по ней чистым озером. Уплыву по нему вдаль безбрежную. И заплачет земля, как матушка. И прольются по мне слезы горькие. Ты не слушай меня, моя лапушка. Это все она, водка. Горькая.